Уважаемый господин председатель, уважаемые главы делегаций, уважаемые участники сессии, дамы и господа. Прежде всего, позвольте поздравить его превосходительство господина Тиджани Мухаммада Банде с избранием на пост председателя 74-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН и пожелать ему успехов в выполнении этой важной миссии. Хочу выразить слова признательности ее превосходительству госпоже Марии Фернандо Эспиноза Гарсес за успешное и плодотворное руководство работой предыдущей сессии Генеральной Ассамблеи ООН. Уважаемые участники сессии, заявленная тема общих дебатов Генеральной Ассамблеи «Мобилизация многосторонних ресурсов для ликвидации нищеты, повышения качества обучения, борьбы с климатическими изменениями и обеспечения равных возможностей» крайне актуальна. Народ Кыргызской Республики, определив в 2010 году курс построения новой политической системы, за последние годы достиг существенных результатов в развитии парламентской демократии, многопартийности, сменяемости власти в правовом поле, а также в укреплении гражданского сектора и его институтов. Одним из показателей успешности выбранного пути стали президентские выборы в 2017 году, по итогам которых состоялась мирная демократическая передача власти. Безусловно, функционирование парламентской демократии требует ежедневного кропотливого труда, поиска компромиссов, а также и в то же время открывает новые возможности. Сильное гражданское общество, сбалансированность власти, плюрализм мнений способствует реформам и искоренению сложившихся коррупционных устоев. На сегодня в Кыргызской Республике последовательно идет бескомпромиссная, открытая борьба с коррупцией. Конечно, есть силы, не желающие таких перемен. Произошедшие в начале августа текущего года события в Кыргызской Республике стали попыткой нарушить единство народа, стабильность и безопасность. Однако мудрость, сплоченность и твердая вера народа в необратимость происходящих реформ не позволили раскачать ситуацию в стране. Руководством Кыргызской Республики взят курс на оптимизацию работы государственных органов, происходят глубокие преобразования. Продвигаются реформы правоохранительных, фискальных органов, судебной, избирательной и образовательной систем, в центре которых стоит задача по обеспечению повышения ответственности и прозрачности. С начала этого года вступили в силу новые кодексы, направленные на гуманизацию уголовного законодательства и продвижение проводимых реформ. Запущены информационные системы, единый реестр преступлений и проступков и единый реестр нарушений, повышающий ответственность правоохранительных органов и судебной системы в целом. Господин председатель, в рамках имплементации задач по реализации целей устойчивого развития Кыргызская Республика последовательно решает социально-экономические проблемы, включая снижение безработицы, повышение уровня жизни населения через реализацию национальных программ в сфере образования и здравоохранения, молодежной политики, инфраструктурных проектов, а также привлечение инвестиций и создание самых благоприятных условий для этого. В национальной стратегии развития на 2018-2040 годы отдельным блоком выделены приоритетные направления развития Кыргызской Республики до 2023 года, включающие такие сферы, как реформа государственного управления, установление справедливой судебной власти, развитие энергетики и внедрение информационных технологий. В рамках объявленного года развития регионов и цифровизации страны и реализации концепции цифровой трансформации Кыргызской Республики на 2019-2023 годы принимаются существенные меры по повышению потенциала регионов, активно внедряется цифровизация страны на всех уровнях, от детских садов, школ, университетов до государственных структур и бизнес-сообществ, включая цифровые технологии в сферу государственных услуг. В настоящее время увеличивается количество инновационных школ. 96% школ в стране подключены к сети интернет. Вводятся проекты электронного здравоохранения. 60 госорганов подключены к системе межведомственного электронного взаимодействия под названием «Тундук». И 24 госоргана начали электронный документооборот.
Осуществляется программа строительства и реабилитации участков международных транспортных коридоров до 2025 года. В целях создания благоприятных условий и защиты интересов бизнес-среды впервые в Кыргызской Республике образован Институт бизнес-омбудсмена. Рассматривается новая модель взаимодействия между государством и бизнесом. Введен мораторий на проверки субъектов предпринимательства на 2 года до 1 января 2021 года. Предприниматели, создающие новые предприятия в регионах, освобождаются от 4 видов налогов на 5 лет с правом пролонгации. В рейтинге Всемирного банка ведения бизнеса 2019 Кыргызская Республика заняла 70-е место из 190 стран. Создан либеральный инвестиционный и налоговый режим, что выгодно отличает государство. Кыргызская Республика отнесена к группе стран с развитым рынком государственно-частного партнерства. Господин председатель, согласно новой концепции внешней политики Кыргызской Республики, утвержденной президентом Кыргызской Республики Сооронбай Шариповичем Жээнбековым в марте 2019 года, особое место занимает сотрудничество с ООН и ее институтами. В стратегическом направлении развития Кыргызская Республика придает приоритетное значение достижению целей устойчивого развития. Эти цели успешно имплементированы в национальную стратегию развития на 2018-2040 годы, которая направлена на дальнейшее продвижение экономического развития и будет способствовать эффективной реализации ЦУР. В качестве подтверждения приверженности глобальной повестки дня в области устойчивого развития до 2030 года Кыргызская Республика подала заявку на презентацию в 2020 году своего добровольного национального доклада по достижению ЦУР в рамках политического форума высокого уровня по устойчивому развитию ЭКОСОС. В глобальном масштабе Кыргызская Республика также вносит свой вклад в дело реализации ЦУР. Мы представили миру всемирные игры кочевников, призванные сохранить многообразие культур и традиций, что получило признание и поддержку Генеральной Ассамблеи ООН и ЮНЕСКО. Мы признательны ООН за включение Кыргызской Республики в проект оценки финансирования для развития. Кыргызская Республика, как горная страна, остро ощущает негативное влияние климатических изменений. По оценкам экспертов, регион Центральной Азии столкнулся с проблемой ускоряющихся процессов таяния ледников, веками служивших источниками жизни чистой питьевой воды. Это будет влиять на обширные территории, изменение ландшафта может повлиять на традиционный уклад жизни, массовые переселения. Подобные последствия изменения климата не могут не беспокоить Кыргызскую Республику, как горную и не имеющую выхода к морю страны. Поэтому Кыргызская Республика при поддержке государств-членов ООН основала группу друзей горных стран и приглашает всех к широкому и платформенному сотрудничеству и взаимодействию в данном формате. В свое время Кыргызская Республика привлекла внимание мирового сообщества к проблемам устойчивого развития горных стран и выступила инициатором объявления 2002 года Международным годом гор. В ходе текущей 74-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН Кыргызская Республика намерена вновь выступить соавтором обновленного проекта резолюции «Устойчивое горное развитие». В сентябре 2018 года Кыргызская Республика заняла первое место по количеству волонтеров, принявших участие в глобальной экологической акции «Всемирный день чистоты». В настоящее время правительство Кыргызской Республики внесло на ратификацию в парламент страны Парижское соглашение по климату. Не менее важным является решение другой проблемы, связанной с урановыми хвостохранилищами в регионе Центральной Азии. В 2015 году был учрежден многосторонний фонд экологической реабилитации. В прошлом году Кыргызская Республика инициировала принятие новой резолюции о роли международного сообщества в предотвращении ураново-радиационной угрозы в Центральной Азии. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить все страны, которые поддержали и выступили соавторами указанной резолюции. В ходе нынешней сессии Генассамблеи 27 сентября здесь, в Нью-Йорке, Кыргызская Республика провела мероприятие высокого уровня, посвященное предотвращению
опасностей, связанных с бывшей уранодобывающей деятельностью в Центральной Азии. Уважаемые участники сессии, Кыргызская республика придает особое значение сотрудничеству в регионе Центральной Азии, которое развивается в динамичном ключе. В этом плане хотел бы обратить внимание на принятую в 2018 году резолюцию Генеральной Ассамблеи ООН «Укрепление регионального и международного сотрудничества по обеспечению мира и стабильности и устойчивого развития в Центральноазиатском регионе». Наряду с этим в Центральной Азии все еще существуют проблемы, успешное решение которых требует коллективных усилий стран региона. Необходимо решить в первоочередном порядке вопросы правового оформления государственных границ, которые позволят снять социальную напряженность на местах и не допустить пограничные инциденты. Кыргызская сторона ответственно подходит к этим вопросам, руководствуясь принципами добрососедства. У нас уже имеются практические результаты в этом направлении. Сегодня перед центральноазиатскими странами стоят задачи по снятию барьеров на пути к экономической кооперации, по повышению транзитного потенциала региона. Отдельно решается вопрос по комплексному использованию водно-энергетических ресурсов в регионе. Формируя основные запасы пресной воды, Кыргызская республика в рамках существующих отношений стремится получать адекватную экономическую компенсацию от накопления и сохранения водных ресурсов, значимых не только для региона, но и для сохранения всего глобального равновесия. Поэтому Кыргызская республика выступает за применение интегрированного управления водными ресурсами и предлагает разработку в регионе Центральной Азии экономических механизмов развития взаимовыгодного сотрудничества в водно-энергетической сфере. Мы делаем ставку на производство экологически чистой электроэнергии. Реализация проектов по строительству ГЭС обеспечит потребности стран Центральной Азии в гидроэнергии и тем самым создаст благоприятные условия для устойчивого развития всего региона. Полагаем, что в контексте ЦУР 2030 в равной степени должна реализовываться цель номер 7 относительно недорогостоящей и чистой энергии. В этом плане Кыргызская республика работает над реализацией регионального проекта КАСА-1000. В условиях региона сотрудничество и всесторонний диалог рассматриваются кыргызской стороной в качестве единственного и безальтернативного пути решения имеющихся вопросов. Уважаемые участники сессии, обеспечение доступа к безопасной и недорогой питьевой воде в Кыргызской республике является весьма актуальным. Согласно статистике Продовольственной сельскохозяйственной организации ООН, Кыргызская республика, будучи зоной формирования ресурсов Центральной Азии, располагает наименьшим доступом к питьевой воде на душу населения. В сельской местности около 40% населения не обеспечено чистой питьевой водой на должном уровне. В этих целях правительством Кыргызской республики в настоящее время реализуется проект «Тазаком», «Тазасу», что в переводе означает «чистая вода», который призван обеспечить села чистой питьевой водой. В этой связи призываем международные организации, финансовые институты и страны-доноры поддержать усилия Кыргызской республики в продвижении таких проектов. Уважаемые участники сессии, события в мире свидетельствуют о том, что ни одно государство не в состоянии исключительно собственными усилиями эффективно противостоять современным угрозам и вызовам. Расширение масштабов международного терроризма и экстремизма в различных их проявлениях, незаконный оборот наркотиков и оружия, торговля людьми, трансграничная преступность, угроза возникновения и эскалации конфликтов требует коллективных усилий в принятии превентивных мер. В этой связи хочу подчеркнуть, что Кыргызская республика в ходе председательствования в таких региональных структурах, как Организация договора о коллективной безопасности и Шанхайская организация сотрудничества, в течение текущего 2019 года акцентировала повышенное внимание на необходимость конструктивного взаимодействия и применения комплексных мер в решении и борьбе с вызовами и угрозами. Это в полной мере отвечает целям и принципам ООН в соответствии с главой 8 Устава ООН. В этой связи выражаем признательность всем государствам-членам ООН за поддержку в принятии резолюции Генеральной Ассамблеи ООН, сотрудничество между ООН и ШОС и сотрудничество между ООН и ОДКБ.
Подтверждаем приверженность Кыргызской Республики эффективной реализации глобальной контртеррористической стратегии ООН, а также призываем международное сообщество принять скоординированные меры в соответствии с резолюцией Совета Безопасности ООН 2178/2014 по недопущению возвращения в страны происхождения, а также перегруппировку в Центральную Азию лиц, участвовавших ранее в вооруженных конфликтах на стороне международных террористических организаций. Считаем, что в условиях сохраняющихся и возникающих новых очагов нестабильности в глобальном разрезе роль ООН должна всемерно укрепляться. В этой связи выступаем за урегулирование продолжающихся в различных уголках нашей планеты конфликтов и кризисов мирными средствами через проведение диалога между всеми политическими и военными силами под эгидой ООН. Уважаемые участники сессии, в контексте вышеотмеченного хочу вновь обратить ваше внимание на то, что Кыргызская Республика, стремясь вносить свой посильный вклад в общее дело ООН по обеспечению мира, глобальной безопасности, устойчивого развития и социального прогресса во всем мире, а также с целью привлечения внимания мировой общественности и ООН к проблеме небольших государств, 9 июня 2017 года выдвинула свою кандидатуру в непостоянные члены Совета Безопасности ООН на период 2027-2028. Кыргызская Республика за годы своей независимости наработала значительный международный опыт членства в ООН, неоднократно избиралась в различные выборные органы ООН и ее специализированных учреждений, в числе которых Совет управляющих программ ООН по окружающей среде, Комиссия ООН по устойчивому развитию, Комиссия ООН по НПО, Комиссия ООН по наркотическим средствам. В мае 2009 года и в октябре 2015 года Кыргызская Республика была дважды избрана в Совет ООН по правам человека. Кыргызская Республика является членом-депозитарием договора о зоне, свободной от ядерного оружия в Центральной Азии, выступает за международное сотрудничество в сфере рекультивации и уничтожения радиоактивных отходов, восстановления загрязненных территорий. Кыргызской Республикой важная роль отводится превентивной дипломатии, миростроительства и миротворчества. Наша страна имеет положительный опыт участия в урегулировании международных и локальных конфликтов. В миротворческих операциях ООН в рамках Фонда по миростроительству ООН вносит свой вклад в процесс восстановления Афганистана. Считаем необходимым международному сообществу фокусировать большее внимание на вопросы предотвращения возникновения конфликтов, борьбе против террористической и экстремистской деятельности. В целях усиления консолидирующей роли ООН и адаптации ее деятельности к современным реалиям, Кыргызская Республика в вопросах о реформе Совета Безопасности ООН выступает за принятие необходимых мер по его совершенствованию на основе принципов универсальности, эффективности и широкого географического представительства. Господин председатель, при существующей поддержке ООН наша страна предпринимает усилия в проведении многоплановых и разноформатных реформ. Подтверждением этого могут служить оценки международных неправительственных структур Кыргызской Республики, которые проводят исследования и составляют рейтинги по актуальным вопросам устойчивого развития страны. Согласно рейтинга свободы слова, в апреле 2019 года Кыргызская Республика заняла 83-е место из 180 стран и улучшила свой рейтинг на 15 мест. Кыргызская Республика ратифицировала 8 из 9 универсальных международных договоров по правам человека в рамках ООН. 7 мая 2019 года Кыргызская Республика ратифицировала Конвенцию о правах инвалидов. В 2018 году Кыргызская Республика успешно завершила свое членство в Совете по правам человека. По данным Управления ООН по делам беженцев, в текущем 2019 году Кыргызская Республика первой в мире решила проблему с отсутствием гражданства, сократив за 5 лет число людей без гражданства с 13 тысяч до 0. Перед страной стоит еще много задач в области защиты и поощрения прав человека. Мы заинтересованы в использовании потенциала и опыта ООН и других международных партнеров с учетом национальной специфики развития, исторических и культурных особенностей Кыргызской Республики.
Активное и плодотворное взаимодействие Кыргызской Республики с системой ООН указало на необходимость расширения ее учреждений на территории нашей страны. Кыргызская Республика намерена наращивать совместную работу и весьма заинтересована в вопросе привлечения дополнительных структур и расширения представленности системы ООН в нашей стране. Уважаемые участники сессии, ООН является ключевым глобальным центром по решению проблем, по поддержанию мира и безопасности, развитию дружественных отношений между нациями, осуществлению сотрудничества в решении проблем развития, сокращению масштабов бедности, содействию соблюдению прав человека, охраны окружающей среды, борьбы с болезнями и многими другими вызовами и проблемами человечества. Мы открытая страна, готовая к взаимовыгодному диалогу, доверительному и партнерскому межгосударственному сотрудничеству. Убежден, что сообща мы сможем добиться решения стоящих перед нами вызовов по сохранению мира и безопасности, обеспечения устойчивого развития государств, включая улучшение уровня жизни и благополучия всех людей. Благодарю за внимание.